Сразу хочу сказать, что всем большой привет, и это финал первого чемпионата. Моего чемпионата. Мы все так долго ждали этого. Ну, кто-то, может, ждал, кто-то нет. Но это наконец-то совершается. Финал. Ну, мы начинаем. Сегодня сразятся сборки. Ледяной ветер и красный череп. Погнали. Все растения сегодня на 8 уровне. Так что каждая сборка будет очень монструозной. И Горохомет ультует и убивает всех. То есть почти всех. Остаются только римские центурионы под зельями. Но это даже без ульты не составит труда Горохомета, метательницы и ростку фасоли убить этих центурионов. Дальше идет команда Ледяной ветер, в которой я успел объяснить раунд. Тут Робоконус ветеран, 3 центуриона под зельями и 2 обычных зомби тоже под зельями. Скорее всего, все они умрут от взрыва лозы. Даже не скорее всего, а они умрут от взрыва. Потому что прямого уровня этой команды, как мы видели во всех сражениях, где команда была, очень маленький. А взрыва лоза всегда убивает всех зомби. Но остался Робоконус, которого добьет Сквознецис или Зев. Но его добивает Зев. Обе команды набрали по 3 очка. Дальше идет раунд с роботами. Я усиливал его так, что тут все роботы, абсолютно все. И Горохомет ультует и очищает только протектора. Он не ветеран. Но Горохомет еще раз ультует и убивает всех. А вот этой команды всегда очень проблемы большие с флангами. Она всегда проигрывает. Но сейчас Зев очень хорош. Потому что он на 8 уровне, а зомби всего на 2. Но их очень много. Так что Зев может не справиться. Так, смотрим. Но случается страшное, что этот робофутболист толкает дуэт взрыва лозы и Зева. И они улетают с поля. Команда Красный Череп набрала 3 балла, а Ледяной Ветер остался без балла. Это усовершенствованный раунд с пушками. Я добавил сюда чуть больше пушек. Ну и все. И поставил пушки на 2 или 3 уровень. Я не очень помню. Но все равно. Раунд просто усилился. Я над раундами не так сильно работал, потому что Горохомет ультует. Но это ничего такого не изменило. Я над раундами не так старался, потому что хотел побыстрее выпустить чемпионат. Я больше половины раундов просто взял из полуфиналов и усилил их. Проходит последний залп, но команде везет, и залп происходит прямо перед ростком фасоли. И команда справляется. А вот тут есть Сквознецис, который будет выбрасывать всех импов. И цирковых, и вообще всех импов. Но и Зев, который отлично будет справляться с огромным нашествием импов в конце. Потому что Сквознецис не сумеет добить пушки. И они все выпустят свой финальный залп. Почему? Ну вот, о чем я и говорил. Одна пушка осталась, и она выпускает своих импов. Тут импов очень много, но Сквознецис и Ледяной Зев очень хорошо работают вместе. Так что команда справляется. Обе команды забрали еще по 3 очка, но лидирует пока что Красный Череп. Следующий раунд с шутами и Робоконусом. Робоконус вроде бы ветеран. И шуты начинают отбивать снаряды, но росток фасоли справляется с ними. А дальше тут я вообще не буду ничего говорить, просто сами посмотрите. Легкая победа. Обе команды снова взяли по 3 очка, но опять же, пока что лидирует Красный Череп, потому что вторая команда допустила осечку. Следующий раунд это тыловой. Это тот же самый раунд из полуфиналов, только теперь тут зомби с ведром на голове. Их не получится убить с хорошим фланговиком. Ну вот. Зомби уже сзади, но 3-го не перенесли, потому что
его убили. Мы переносимся вперед, как зомби съели метательницу и грохомета, а росток фасоли разозлился и убил всех зомби. Тут как бы можно даже ничего не комментировать. Всегда эта команда справляется в этом раунде одинаково, потому что сквозницы съедают, а броня взрыва лозы убивает остальных зомби. Команда всегда тут набирала 2 балла. Смотрим. О чем я и говорил. Ледяной ветер набирает 2 балла, а красный череп набирает только 1. Следующий раунд — это новый раунд для моих раундов. Это раунд с таранами, но грохомет ультует и очищает всю полосу. А у вот этой команды могут возникнуть проблемы. Сквозницы сделают себе же хуже, станет зомби, и все зомби накидываются оравой на взрыволозу и Зева и таранят их. Успеет ли сквозницы добить 2 футболистов? Нет, не успел. Команда Красный Череп набрала 3 балла, а Ледяной Ветер остался без баллов. Отрыв увеличился. Следующий раунд тоже новый. И грохомет ультует и снова очищает всю полосу. А вот тут я чуть-чуть успею поставить раунд. Тут 2 факира и дракончики и ловушка из Лот-Сити, которая сжигает всех. Но остается дракончик, который забирает последние полбалла, которые должны были даться команде. Красный Череп набирает снова 3 балла, и отрыв еще увеличивается. Следующий раунд со станом. Тут ведроголовый, чтобы защищать зомби, 2 охотника, маг и октозомби. Но эта команда, как мы видим, справляется и даже без ульты грохомета. А у следующей сборки могут возникнуть проблемы. И да, она проигрывает, потому что у нее она компактная, из-за этого она и проиграла. Красный Череп снова увеличивает отрыв и еще на 3 балла. Следующий раунд — это полностью фланговый раунд. Тут грохомету не помешало бы ультануть, но даже без ульты он отлично справляется. А метательница убивает все фланги. Легкие 3 балла. А у следующей сборки могут возникнуть проблемы, потому что у нее со флангами всегда проблемы, абсолютно всегда. Так, ждем. Сквозницис убил одну бочку вместе с Зевом, и импы очень близко, но почему-то импы зависли, и Ледяной Зев успел их добить. Обе команды взяли по 3 балла. Так, следующий раунд с гаргами, я его усилил как мог. Добавил тут гарга из Зеркорпа, из ледникового периода и из гарга из Рима. Грохомету не помешало бы ультануть. Грохомет, давай! И он ультует, но это не помогает. И команда теряет грохомет. А одна метательница, конечно же, не сможет добить 3 гаргов, то есть 2. А у этой сборки есть все шансы, потому что тут есть взрыволоза, которая очень хороша против гаргов. И может случиться, как в четвертьфинале, что взрыволоза подкидывает гаргов, а сквозницы сдувает. Но такого тайминга не произошло, так что гарги просто откинулись, и им нанеслось очень много хп. А гарг из Зекорпа вообще умер. Успеет ли дуо растений добить гаргов до удара по взрыволозе? Да, успела. И Красный Череп остается без баллов, а Ледяной Ветер забирает все 3. И это последний раунд спама. Кто уже заметил, что счет стал неотыгрываемым. Даже если команда Грохомета, ну как бы команда Красный Череп, проиграет полностью, она вообще не намерена проигрывать, то даже так команда Ледяной Ветер не сможет обогнать Красный Череп. Но мы досматриваем это сражение. И все мы знаем, что Красный Череп становится первым чемпионом чемпионата перчика. Сразу поздравляем его, кто болел за эту сборку.
Финальный счет 22 балла на 29 баллов в пользу красного черепа. И красный череп, как я уже говорил ранее, становится чемпионом, первым чемпионом чемпионата перчика. Ну, а всем выбывшим сборкам я желаю удачи в следующем чемпионате, если они захотят составить свои команды. Я говорю вам, до нового чемпионата. Всем пока!